Всем привет, с вами я, Ника Пот, и сегодня мы с моими родителями, с моей мамой и папой, и с моей собакой гуляли и встретили один дом. Но мы отсюда заехали, и мы хотели посмотреть, что это за дом. Но я не решила, уговорила моих родителей, чтобы они сняли меня. Ну ведь мне очень интересно, что там внутри в этом доме. Покажи. И вот этот дом. Гигантский. Сейчас мы пока... Я не думаю, что там будет чего-то интересного к нему. Ближе подходить. Ну, мы будем надеяться, что ничего там не произойдет. Видно уже чего-то, просто там построено. Вау, ребята, смотрите. Есть много веток. Ай, у меня что-то китку. Дай. Вот. Смотрите, здесь как по камни. Здесь на них, наверное, кто-то спал. Я не знаю, я так думаю. Здесь какие-то разные узоры. Интересно. Ладно. Пошлите. Я здесь нашла какой-то проход. Еще один. Вау, я здесь знаю. Вау, это похоже место, похоже, что здесь. Здесь похоже, кто-то сидел. Такое место. Можно переехать отсюда сюда. Вау, что здесь? Смотрите, кто-то сделал вот эти штуки. И вот здесь тоже. Интересно все-таки. Кто это сделал? Ребята, напишите в комментариях, как вы думаете, кто этот дом сделал? Ну, вроде пока что ничего страшного нету. Здесь можно присесть, отдохнуть, не знаю. Но мы пока что не будем отдыхать, а будем дальше смотреть, что здесь есть. Я там еще видела там еще чего-то. Давайте посмотрим. Может, там что-то интересного. Мне очень повезло, то, что я люблю вазать. Здесь много еще вот там, где можно повазать. Вот здесь что такое? Что это за место такое? Вам видно? У меня очень непонятные эмоции, но я хочу спросить у моих родителей, какие у них эмоции. Сначала спросим у моего папы. Папа, какие у тебя эмоции для этого домика? Да. Хороший домик, можно жить, если что. Папа, Кто-то его построил, но можно его... Папа, как ты думаешь, твои идеи, кто это построил? Нет, уже нет идей. Может, какой-то Робинзон, который собрался жить в лесу? Чего? Нет. А может, это обезьяны? Мне мама рассказывала, что раньше обезьяны строили. Мне мама рассказывала, я реально не знаю. Мама, а твои эмоции? Твои предположения. Кто это построил и что ты думаешь об этом домике? Не знаю. Я думаю, что кто-то делал себе тут убежище. Да, Прятался. кто-то один? Да Кто-то нет, я один? думаю, было несколько раз. Он такой двухкомнатный Ну да. получился. Это сложно одному сделать. Ну ладно, ребята, мы сказали наши эмоции. Теперь вы напишите в комментариях ваши эмоции. Ну а на этот раз всем пока. Лайк поставь.
подпишись. Не, Енисяна, подпишись. Лайк поставь. На колокольчик пожми. Всем пока!